Когда Бог создал человека, это не была его воля, чтобы человек жил один. Бог не хотел оставить человека, либо мужчина или женщину, чтобы они жили одни, или одна, или один. Когда Бог создал человека, Бытие 2:18, Бог говорит, что нехорошо человеку быть одному. И поэтому Бог создал супругу или спутника жизни для Адама. Однако, заметьте себе что-то, что это было до грехопадения. Аминь. Но после грехопадения в Новом Завете Библия говорит нам, что предпочтительнее человеку жить один, чем быть женатым. Не только написано, но так лучше. Жить один или одна, без супруги, для христиан лучше, чем быть женатым. Почему? Потому что это тогда человек может посвятить себя Господу. Мы будем говорить об этом. Но изначальный план Божий не изменяется все равно. Бог так хотел, чтобы она была так, что нехорошо человеку быть одному. Но изначальный план есть такой, чтобы человек не был один. Но из-за греха, из-за мира всего, который мы живем, лучше, чтобы человек жил только для Господа. Но в Божьих глазах, когда человек живет со Христом, он может жить в браке и быть счастливым все равно. Потому что это Божий изначальный план. И одновременно человек может жить один и быть счастливым, потому что у него тогда не будут плоские эти проблемы. Аминь? Но есть одна тенденция, которую мы видим среди холостых. Это есть поле деятельности, поле битвы, поле действия дьявола в церкви. Дьявол особенно подходит, чтобы искушать холостых людей, одиноких людей. Дьявол ударяет, бьет их больше, чем других остальных людей. Если женщина одна, дьявол говорит, видишь, ты одна. Если бы мужчина был рядом, тебе было бы легче. Особенно если женщина разводная. О, еще тогда у дьявола появляется массу причин. Почему ей плохо? Или ему плохо жить без мужчины? Или без женщины? А если человек никогда не выходил замуж, тогда дьявол начинает крутить плод женщин, девушки или мальчика, как он хочет. И возбуждает плод, поход молодых людей. Но мы, как христиане, мы можем жить над этими всеми явлениями. Мы призваны жить над этими явлениями. Библия, и поэтому сегодня первый урок, который у нас будет, я называю так: юношеские похоти убегай. Может быть, вам 50 лет, может быть, 60 лет, но это будет полезно вам. Юношеские похоти убегай. Давайте начнем читать со второго послания Тимофея. Второе послание Тимофея, 2 глава, 21 по 22 стихи. Второе послание Тимофея, 2, 21, 22. 21, 22. Итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. Итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом в чести, освященным
i благопотребным, владыке, годным на всякое доброе дело. Юношеский похоти убегай, а держись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца. Бог говорит нам, что кто будет чист от этого, от чего? От юношеских похотей, что будет с этим человеком? Если вы будете чисты от этих вещей, от юношеских похотей, Библия говорит в 21 стихе, тот будет сосудом в счастье. Есть некоторые конкретные вещи, которые правят этим миром. Мы, конечно, знаем, Ефесянам 2 глава 2 стих, что есть князь, господствующий в воздухе, который правит весь миром. Так? Но среди молодежи есть некоторые конкретные вещи, которые дьявол пустил в оборот, чтобы контролировать и держать в дьявольских узах молодых людей и одиноких людей, неважно, молодой или не молодой. Понимаете? И в этих, на первом месте стоит секс. Не санкционный половое действие. Секс в браке – это нормально, это благословение. Но не брачное отношение, не санкционное половое отношение, прелюбодеяние и блуд стоит на первом месте. На втором месте идет всякие привычки. Зависимость. Это может быть алкоголь, это может быть наркотики, это может быть сигареты. Это зависимость. На первом месте. Вы должны знать, как верующий, то, что мир не знает. Вы слушаете меня? Мир не знает, почему они курят. Все стараются освободиться от этого, потому что они знают, что это неприятно для них. Они знают, что нехорошо. Но они не могут избавиться от них. Но они-то не понимают, что это дьявол пустил эти вещи, чтобы контролировать неверующих людей, чтобы держать их в его поле действия. Секс. Когда я был неверующим, я был вовлечен в это, я знал, что это уже неправильно. Я был неверующим, но я знал все равно, что-то не то здесь, неправильно. Вы всегда знаете истину, правда? Потому что у вас есть совесть. Есть совесть у вас. Я знал, что я жил неправильно. И я вообще считал это единственный свой грех в мире. И я думал, что если Бог меня освободит от этого, я буду служить Ему. И я не хотел идти в церковь из-за этого. Я думал, что я не могу избавиться от этого. Оказывается, что когда ты придешь к Богу, Бог без тебя, Бог, если ты хочешь, Бог видит это желание, Он просто сам себя освободит. А я как пытался освободить себя, дорогие. Сражал, как дикий лев. Я больше не буду. Вот, завязался, все. И несанкционированный секс, прелюбодеяние и блуд, это есть такая же зависимость, как наркомания, дорогие мои. Поэтому если вы зависимы от блуда и прелюбодеяния, и вы смеетесь, и вы думаете, вы пренебрегаете наркоманов. Наркоманы остались очень... Или алкоголики, которые в двора валяются. Вы думаете, что вы лучше их? Никак. Ты такой же. Ты такой же зависимый, дорогой. Потому что твое чувство владеет тобою. Наркомания, что это такое? Алкоголизм, что это? Это потребность, которая перешло в злоупотребление. Правда? Это потребность, над которым сам человек не владеет, не имеет силу, не может контролировать и управлять. Он, может быть, сам не хочет этого делать, но он уже не может управлять этим. Вот. Вы хотите мне сказать, что нету таких людей, которые зависимы от секса так сильно, что они не могут управлять собой больше. Есть такие люди? А? Вы знаете, что есть люди, которые
очень зависимы от полового отношения, что они сами не хотят, но все равно идут на это. Есть такие? Что это? Тоже зависимость, правда? Однозначно. Потому что человек становится рабом своей же потребности. Он становится рабом всего того, что он сам все уже связал свои руки, свои ноги тоже связал. И стал в плену. И когда я был еще неверующим, я понимал. И когда я стал верующим, тогда я знал, что это правда. Но каждый интеллигентный человек в миру даже знает, что он не должен быть зависимым ни от чего. Ты не должен быть управляемый, ты не должен быть в плену ни от ничего. Когда я был в миру, я не курил, потому что я знал, что люди, которые курят, после какого-то времени, они становятся зависимыми. Они не могут оторваться больше. И поэтому я сказал, нет, я всегда хотел быть независимым. Я хотел делать то, что я хочу, когда я хочу. Я хотел быть самим себе, я хотел быть хозяином своей жизни. Но многие, которые в миру думают, что они хозяева своей жизни, они вовсе не хозяева своей жизни. И когда поэтому говоришь, я не буду курить, я могу сказать, что я не буду курить, и мне не будет плохо от этого. Вот что значит быть независимым. Я могу сказать, я не буду пить ни водка, ни пива, когда я даже был в миру. Я был таким человеком. Я был независимым. Я не буду пить, и мне неплохо от этого. Все вокруг меня могут пить, потому что я знал, что если я хочу пить, я могу тоже пить. Но не тяжело захочется пить. Каждый человек может это делать. Это не подвиг пить. Или колоться, или курить, или спить с девушкой. Это не подвиг. Все могут это делать. И животные это делают. Поэтому это ничего такого. Поэтому, но я хочу знать, как мне нужно, как я могу это делать правильно, как я могу быть правильным человеком. У меня был такой девиз. Я был молодым человеком, я был верующим, но у меня был девиз такой. Это на английском. Я говорю, correct man. Correct, это значит правильный. Correct man. Я should be это как gentleman. Я correct, я просто correct man такой. Ты не пьешь? Да, я correct man. Я праведный такой человек. Я веду правильный образ жизни. Ты не пьешь, ты не колешься. Нет, я correct man. Я танцую, я езжу на дискотеку. Но я могу быть в своем уме любое время. Принять твердое решение. Двигаться. И из-за этого, я не знал, что дьявол, ты не отойдешь от дьявола никогда. Если ты не верующий. Я смог избавиться от этих вещей. Но зато дьявол так меня завел в угол, точнее девушек. Все. Потому что когда ты не пьешь, ты не куришь, ты не колешься, ты становишься привлекательным для молодых девушек. И я стал зависимым, я не мог вырваться. Видите как? Ты здесь свободен, но дьявол в конце концов тебя поймет какой-то ситуации. Аминь? И поэтому только во Христе Иисусе есть подлинная свобода. Но потому что я был таким человеком, который всегда думал так. И я знал, что не только от курения и пива, или алкоголя, и наркотики не должен быть свободен. Я должен быть свободен. Но я также знал, что даже от еды. Есть некоторые люди, которые не делают эти вещи, но если они видят пищу, садятся крепко такие, начинают гуду. Если ты хочешь их поймать, дай им хорошие вещи. И есть такие люди. Я заметил за собой, что я не имел такие зависимости, даже от пищи. Я был неверующим, но я имел зависимость, потому что я всегда ходил в дискотеку. И люди все пьют, и я всегда пил много пепси-кола и фанта. Эти сладкие вода, напитки. И я всегда пил такие воды. И потом вдруг я заметил за собой, что я не могу делать без воды однажды. Либо пепси-кола или фанта. И я видел, что я нарушил свой принцип. Я принимал решение,
Sio, selu nedelu yatoka budu pit shista vada. Sio, yani budu pit pepsikolo, yani budu pit fantu потому что я не ошибусь этого. В другое время я видел, что я стал зависим от телевидения. Я сказал, нет, я не буду смотреть телевизор 3 месяца. Только новости буду смотреть. И это работало. Я всегда хотел контролировать собой. Потому что если ты зависим от телевидения, от передачи, допустим, тебе тогда будет больно, когда тебе надо уйти куда-то. О, я пропускаю эту передачу. Такие вещи. Это зависимые люди так поступают. Многие говорят, о, я не могу ходить на служение по пятницам, там будет такой передача. Значит, ты зависимый от этой передачи. Какая передача по пятницам видео? Поле чудес. Значит, ты зависимый человек. Но это все есть болезнь, дорогие мои. И что я хочу сказать этим? Я просто хочу сказать, что это такие зависимости, которые люди называют мелкие, это не лучше, чем зависимость от наркомании или от алкоголя. Зависимость есть зависимость. Включая сексуальную зависимость, половую зависимость. Амин? Я заметил, я всегда каждый месяц стараюсь ходить на покупку. Сейчас я еще вижу такой принцип. Я хожу на покупку каждый месяц для семьи. И однажды я купил Рафаэлу. Вы знаете, что Рафаэлу, да? Вкусная такая, с орехом внутри. И я заметил, что моей жене нравится это Рафаэл. И я начал покупать. Но у нас мы живем по одному принципу. И это третий раз подряд я купил. И она видела, что мы всегда кушаем. Она говорит, нет, хорошо, все. Мы не будем покупать Рафаэла. Я говорю, молодец. Потому что мы начали быть зависимы от Рафаэла. Это неправильно. Амин. То есть ты человек всегда должен владеть собой и быть человеком в любое время. Это не значит, мы не можем купить, если мы хотим. Мы хотим кушать в любое время. Но когда это начинается быть системой, если ты не кушаешь Рафаэлу, сегодня я заболел. Что-то, да, ты не находишь себе место. Ты видишь, что-то не хватает. Что-то не хватает. Единственное, что тебе не хватает, это должно быть Иисус. Если ты забыл кушать, а не забыл кушать, даже это ты не чувствуешь это хорошо. Но если ты забыл молиться, говоришь, нет, я не могу идти без него. Вот он возле меня. Это должна быть единственная привычка, которая у нас. Но как человек, будь независимым человеком. Христос освободил нас. Библия говорит, что Бог дал нам свободу, чтобы мы не злоупотребляли нашу свободу. Иисус дал нам свободу. Аминь. Мы свободны от Него. И сексуальный грех, сексуальная привязанность, это именно об этом мы говорим сегодня. Если человек живет один или одна, дьявол начинает атаковать именно с этой точки зрения. И для молодежи Бог это называет юношескую похоть. Это называется плоть. Именно в плоти рождает похоть. Аминь. Именно в плоти рождает похоть. Есть некоторые группы людей, которые живут по плоти. Они живут похоти постоянно. И здесь, в этом месте Писания, которое мы читаем, апостол Павел пишет Тимофею. Кто такой Тимофей? Тимофей был один из молодых людей, кому было адресовано Евангелие. Один из них Тимофей, другой Титу. Они молодые люди. Тимофей был моложе, он был более молодым. Библейская история говорит нам, что он, наверное, стал пастором, когда ему было еще 16 лет. Сколько у нас здесь? Моложе 17. Моложе 17. Так, я вижу ваши руки. Вот. Библия говорит, что это ваш ровесник, Тимофей. Не Библия говорит, а историки так говорят. Что он стал пастором, когда ему было 16 лет. Вы представляете себе, что вы можете стать пастором на моем месте, и у него в церкви было где-то 6 тысяч человек. Вы слушаете?
Это счастье человек. В Армении тоже. Я знаю одного брата, ему 16 лет, у него большая церковь там. В Армении сейчас. И повсюду есть такие люди, которые... Они являются пастором где церкви, где и пожилые, и молодые, и всякие люди. И потому что Тимофей был молодым человеком, хотя он помазанный человек. Он очень помазанный, он полный силы Божьей, он духовный человек. Но несмотря на его духовности, Павел видел необходимость в том, чтобы наставлять его. Вы знаете в чем? В том, чтобы он остерегался от юношеской похоти. Он очень ревностный был. Он является пастором церкви. Но потому что он молодой, он был молодым человеком, потому что он молодой. Есть опасность, которая нападает, которая приходит на путь любого молодого человека. Это то, что Библия здесь называет юношеская похоть. Вы слушаете меня? Юношеская похоть. Ты можешь быть духовным, ты можешь быть очень ревностным, но иногда, может быть, ты также замешаешь за собой то, что Библия называет юношескую похоть. Эти атаки всегда будут адресованы на тебя. Не просто потому, что ты молодой, но в некоторых случаях, потому что ты один живешь, или потому что ты одна живешь, потому что ты холостой. Понимаете меня? И дьявол знает, что у каждого человека, видите, когда Бог создал человека, он рассчитывал, что нехорошо человеку быть одному, что у него будет спутница жизни. Поэтому Бог устроил нас так, наши организмы так, физиологически, чтобы у нас были определенные потребности. Поэтому дьявол знает, что ты как человек, молодой человек, который живет один, что у тебя есть это определенные потребности. И дьявол видит, что у тебя нет средства удовлетворения этих нужд. Он начинает бить тебя именно по этим местам. Он начинает играть на твое чувство. Он начинает разыгрывать тебя как на пианино. Он начинает включить всякие кнопки включает. Чтобы ты не знал, куда тебя деть. И чтобы ты начал делать всякие вещи. Это то, что все эти зависимости, все эти развлечения, все эти привычки, Бог через письма Павла берет все вместе и называет их юношескую похоть. Вы помните, я сказал, когда я был еще даже не верующим, что я принял решение не быть зависимым. Я не понимал тогда, что это обозначает юношескую похоть. И я знал, что все вокруг меня, либо кто-то пьет, либо курит. У нас дома люди не пьют, чтобы стать алкоголиком. За всю мою жизнь, я жил там 19 лет, и за этот 19 лет я видел только 2 пьяниц за свою жизнь. 2 человека, кто был пьяный. Кто падал на землю, кто ходил так, как пьяный. Только 2 человека за всю мою жизнь. Так что люди не так. Когда я говорю, что люди пьют, это значит, они просто полстакана или рюмки. Культурно пьют. Но все равно я знаю, что это все равно зависимость, и я это не делал. И я знаю, что кто-то пьет возле меня, кто-то курит, кто-то колется, кто-то делает другие вещи. И я знаю, что эти вещи, если я начинаю их делать, я тут же начинаю привыкать к ним, и я не могу избавиться от них. Кто-то привыкает таким образом и бывает зависимым от телевизора, от чего еще? От еды, и от много вещей других. Это просто твоя слабая место. Ты просто туда попадаешь. И Библия это говорит, что все эти зависимости мы берем и как похоть юношеский. Почему похоть? Потому что она берет свое начало от плоти.
plot. Ty możesz zdzielać bez nich. Ty możesz żyć normalnie bez nich, no twoja plot. I się data kontroluje ciebie. Data правляє тобой. И все мы должны найти такие места в себе. И говорить, нет, я не буду жить по плоти. Я не обязан быть наркоманом. Я не обязан быть алкоголиком. Я не обязан быть проституткой. Или прелюбодеем. Или блудником. А человек, который живет по чувствам своим. Вы знаете, даже есть некоторые люди, которые женаты, это опасно вообще иметь такие зависимости. Даже сексуальные. Даже если ты женатый человек. Есть некоторые люди, которые женаты нормально, но они все равно имеют сексуальную зависимость. Может быть, не прелюбодействуют, не живут, или не блудят, не живут с другой женщиной и так далее. Но они живут в браке со своей женой, но они зависимы от секса. Даже то, что легально для тебя, то, что можно делать, кушать, допустим, не быть зависимым от него. Каждый человек имеет право кушать, но не будь маньяком, когда ты нету еды. Не будь каким-то садистом, потому что нету еды. Если нету, слава Богу, ты живешь еще. Да? Потому что ты не зависим от еды. Есть мужчины и женщины, которые живут в браке, но они имеют зависимость от секса. Если жены нету, или не дай Бог, они случайно поехали на юг отдохнуть. С детьми поехали, или без детей поехали отдохнуть. До того, как, может быть, 2 месяца. Они только отлучились от супруга на 2 месяца. Пока они там, они обязательно вступают в какой-то контакт сексуальный, нелегально, с кем-то. Они говорят, называют это случайные связи. Но мы с вами должны знать лучше, аминь, что случайные связи, это рождается от невидящки, неспособность контролировать себя, то есть от похоти, от зависимости сексуальной. Это значит, у этих всех людей есть зависимость, сексуальная зависимость. Нету, я не живу, я попал на отдых, вроде бы я здесь должен отдыхать. И я вижу разные люди, интересные личности. И так тот грех, который у тебя сокрыт, это зависимым. Вы знаете, как это на алкоголики, которые подмели, как его? Похмелье, которые находятся похмелье, они как двери, они ищут, они не находят себе места, пока они найдут, что похмелиться надо. Они готовы продать дом, квартиру готовы продать. Особенно если они видят бутылку перед тобой, обязательно, на все готовы. Но они должны похмелиться. То же самое с наркоманами, которые на кумаре. Ребята, это понимают. Готовы весь дом ломать, чтобы просто раскумариться. Вы знаете, то же самое происходит даже сексуально. И вы думаете, что я лучше, чем алкоголики? Я не алкоголик. Костюмы хожу. Я не наркоман. Нет, я даже не курю. Но зато у тебя есть такая же зависимость, не хуже, не лучше, но может быть даже хуже, чем у наркомана, у того же наркомана. Сексуальная зависимость. И поэтому, когда ты, даже женатые люди, попадают на отдых, возгорели. И случайные связи всякие появляются. Почему? Потому что люди не свободны. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Пора нам быть свободными. Мы должны быть свободны. Аллилуйя. Иисус принес нам свободу. Только свобода. Свобода через кровь Христа. Свобода. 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 Аллилуйя. Свобода через кровь Христа. Аллилуйя.
Cercui, oh, normana, anita qui, gariashi di aboga, oh, sio moля sa noșne, malete. Ni dai bo, come cotai, like ni veru shepane. Katore, kata adet, ni dai bo so bi pada shock ni dela l'imprilogeni. Oh, ne dela l'imprilogeni. Dinaite, ia munșine, abești o munșine doști dela prilogeni, gente. No, ia ni magu vam scădați. Skoka kalishe so prilogene ya pollution. Na yo ni verushe hego so God na delete. Yete ta shelvek ni verushe. Namcho mi ya ujine to iskushene na ne. Daje nie to best palesna. Yete shelvek ni verushe. Nunca como je shelvek miot dushi, no? Eta je tam greaz eso. Daje tam greaz, no? Извините, бе. Там shelvek ni возражён вообще. Там же только дай Бог. Это там похороны, там это могилы, там ванайка там, наверное, десятилетия. Поэтому даже на неверующий, какой бы он ни видел наружу, я знаю, что внутри он ванается, или он ванается. Внутри человек, который не имеет кровью Христа, не достоин даже твоего внимания, даже на секунду. Поэтому я всегда это знал. Но кто-то, который не знает, кто он вообще во Христе, он думает, что не делали приложение. Потому что он или она приложение ждала свою жизнь. Ерунда, зависимость. Психологически. Это то же самое, как это, то же самое наркоман, который уже не колется. Но если психологическая зависимость остается, о, самый спринтер под глазом так. Он уже все готов. Он уже даже забывает, как его зовут. То же самое здесь. Ты говоришь, что я уже не живу в группе Любадьера, слава Богу, Бог меня освободил. Это пока кто-то не подошел. Кто-то подходит, даже не верующий человек. Молодая девушка. Не, я верующая. Ну что ты верующая? Даже некоторые даже не успевают говорить, что они верующие. Они уже забили. Потому что они даже боятся, если я скажу, что я верующий, чтобы не оттолкнуть. Так не дай Бог, чтобы он не отошел. Слава Богу. Уже 6 лет я жду такую возможность, не нашла. Чтобы не терять эту возможность. Что это такое? Зависимость. Что это? Зависимость. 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 Мы будем свободны. Мы будем свободны. Мы будем свободны. Конечно, многие из нами уже успели совершать столько ошибок за свою жизнь, что, но слава Богу, что есть кровь Христа, которая омывает, очищает, чтобы мы можем все наше заново. Юношескую поход. Есть одна женщина, она из другой церкви, правда. Однажды мне звонила рано утром. Что случилось? Плачет. Она разводная. Она развелась с мужем. И потом муж умер. И она начала жить с мужчинами. Ну, как русские люди в миру. И, с одним, вторым, третьим. Потом она покаялась. И когда она покаялась, она знает, что нельзя жить так. Не расписано. И этот мужчина ушел. И она начала жить. И верить в Бога за мужа. И она живет с дочерью. И молится за мужа. Господь, я верю, что ты мне даст муж. Но она насколько была поглощена этим, что только об этом она просит. О, может быть он. Что это зависимость? И я работаю над ней. Я просто был знаком с ней. Я работаю над ней. И она все равно думала, молись за меня. И однажды она несла сумки такие. И есть такие маньяки, сексуальные маньяки, которые просто ищут женщин, чтобы издеваться над ними. И они знают, как свои подходы. И молодой, тоже старше ее чуть-чуть. Ей было 38, ему где-то 40 лет или 42. И он подошел к ней,
и взял сумку у нее. И помог ей нести сумки, чтобы помочь ей. Что, женщина, вы носите такие тяжелые сумки. Зачем? Давай я помогу вам. Он помог ей. Начал ей делать комплименты. Вы такие красивые, вы такие хорошие, как вы это делаете. Мужчины знают подходы. И особенно такие мужчины, они знают, что женщины влюбляются ушами. Им надо слушать хорошие слова. Она говорит, я давно не слышала, чтобы кто-то ко мне так обращался. Я вообще еще даже в церкви люди ко мне так не обращаются. Как люди так будут обращаться? Люди в церкви очищены кровью. Они же с тобой не будут обращаться, чтобы тебя не искушать. Никто со мной так не обращался. Как говорит, замещает, комплименты говоришь. И они начали дружиться, просто как... Она евангелизирует. Она говорит, не приближайся. Она говорит, нет, я просто хочу евангелизировать, чтобы привести к Богу в церковь. И она действительно евангелизирует. Он ходит в церковь, но не кается. Однажды даже вышел, чтобы покаяться. Только ради нее, чтобы угодить ей. Они дружат, как с семьями. Так. Он один, он уже 3 раза разведен. Но и у этой женщины, этой сестры, есть Даша. Она работает с дочерью. Вы знаете, когда женщина одна, она замечает очень много. Даже те вещи, которые она делала, когда она была с мужем, теперь, когда никого нет рядом, она очень чувствует это, что дьявол начинает просто пожимать ей, что, видишь, Даша, ты не можешь работать, надо достроить Дашу и так далее. И эта мужчина слышала, конечно, об этом. Я тебе помогу достроить Дашу. Давай поехали. И они поехали на Дашу. И там, конечно, что вы ожидаете на Дашу? Выдержала первую ночь, вторую ночь уже не выдержала. Короче, что она мне говорит? Что я хочу вам сказать? И этот мужчина после этого прелюбодеяния, он сказал, я еще так себя не чувствовал давно. Как будто хороший какой-то чистый дом, и я грязь. Я как будто грязью облил, чистить что-то. Он сам, неверующий человек. И она так себя чувствовала. Потому что она жила в прелюбодеянии до этого, она жила в блуде до этого, но потому что она уже была в Год верующая, без греха, такие прелюбодеяния. И когда она вступила в этот контакт, она не то, что не получила никакое наслаждение или благословение от этого. Она стала так себя ужасно чувствовать. Что как будто грязь во все ее дух, душа, тело облилась. И даже мужчина это. Начал чувствовать вину, что я чувствую, как будто я себя угрязнил. Тебя угрязнил. Многие мужчины не признают в этих такие вещи. Но тот признался. Но это как эта женщина чувствовала себя. И она не могла избавиться от этого чувства вины. И она мне звонила, чтобы я помолился за нее. Почему это случилось с ней? Потому что тот, кто во Христе Иисусе, тот новая тварь. Какая бы у вас ни была ужасная жизнь до Христа, если Иисус уже омыл вас кровью Иисуса, Его, любое, даже то, что принесли вам раньше, наслаждение, это будет давать вам только вину и грязь и так далее сейчас. Вы понимаете? И многие из вас знают, пережили, что я говорю. И это факт, это искренне. И Библия говорит нам, чтобы убегать от таких вещей, юношеские похоти. Юношеские похоти убегай. А держись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца. Держись отношения. Какое отношение? Отношение мира, отношение веры, отношение любви, правды со всеми, которые призывают имя Господа. Что это значит? Что Бог говорит нам? Это значит, если вы живете один или одна, время, когда вы не женаты, есть время поиски, лучшие отношения. Это есть время возможности для вас, чтобы развивать отношения
с братьями и со сестрами, с людьми, которые чисты и призывают имя Господа от чистого сердца, которые держат правду, любовь и веру. Вы понимаете? Это есть, Библия говорит, убегай от похоти. И ищи, очень многие люди приходят к Богу. Они, может быть, не живут в миру, не живут в похоти, но также не живут в тесном общении с христианами. Они серединки так. Они приходят, уходят, приходят, но они не развивают отношения с теми людьми, которые призывают Бога от чистого сердца. Или если они общаются, может быть, они общаются только с теми людьми, которые не стойкие, как они тоже, которые не утвержденные. Но Библия говорит, что убегай от юношеских похоти и ищи общение. Тесное общение с теми, кто от чистого сердца ищут веру, правду, истину и любовь. У вас должно быть это время, когда вы живете одни. Должно быть время, когда вы развиваете очень тесное общение с верующими, которые сильны во Христе и вере. Сможешь ли ты сказать сегодня, что самые близкие твои друзья, что самые лучшие твои окружения есть именно такие, которые ищут Господа всем сердцем, от чистого сердца. Именно они тебя не соблазнят. Вы слышите меня? Именно эти люди тебя не соблазнят. Остальные и остальное тебя соблазнят. И почему это необходимо, чтобы ты именно с этими людьми общался? Потому что если ты не будешь общаться с ними, когда дьявол будет зажигать твою эмоцию, твое чувство, когда искушение придет, и нападки придет, нападки похоти придет на твой плод, ты не выдержишь. Ты не сможешь тебя найти место. Поэтому Библия говорит, общайся с этими людьми и держи крепкие отношения с ними, чтобы когда такое время придет на себя, чтобы ты мог или могла найти себе место с ними. И они тебя поддержат. Держи тебя крепко. Аминь. И особенно в половые отношения, я уже где-то говорил, что мы построены, мы устроены все так, что, потому что Бог создал нас физиологически до грехопадения. Бог не мог тебя создать особенно, потому что Он знает, что ты будешь один, чтобы не поставил тебя физиологические потребности. Это нормально иметь физиологические потребности. Потому что если у тебя не будет эти потребности, тогда ты не сможешь удовлетворить друг друга, свою супругу на будущее. Аминь. Но пока ты живешь один, это есть то время, когда тебе надо именно развивать свои отношения с теми, которые служат Господу. Так, чтобы ты мог быть сосудом к употреблению. Вы посмотрите вещи стих, вы увидите 21 стих. Итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом чести, освященным и благопотребным, владыке, годным на всякое доброе дело. И когда я покаялся, и я жил до этого, вы знаете, как я хотел, но когда я покаялся, первое, то, что я сказал своим друзьям, я сказал, мне 19 лет сейчас, сколько мне не понадобится, чтобы ждать до свадьбы, до женитьбы, я буду ждать. Я клянусь перед Богом и перед вами, что у меня не будет половое отношение ни с кем до свадьбы. Даже с моим женой, с кем я буду жениться. Пускай она будет верующая, пускай мы будем знакомы, но не будет половое отношение. Потому что это была моя слабость. И я знал, что это не угодно Бога. Это именно там дьявол меня держал так и контролировал. Я говорю, что если я даже упаду во все греха, я не упаду в это. Потом я понял, что сказать это мало. Через год я понял, что потому что благодать действовала во мне. У меня даже не было такое чувство. Но потом я понял, что нужно уповать один на себя, а на Бога. Я сразу понял, что если бы не Бог, я бы уже падал и перепадал.
То есть, даже когда вы принимаете такое решение, вы уповаете только на Бога. Аминь. Ты говоришь: Господь, я уповаю на Тебя. Я верю, что Ты держишь меня, но я не буду. Ибо я верю, что Твоя благодать достаточно для меня. Аминь. И Библия говорит, что когда вы можете себя держать чисты от таких вещей, вы будете сосудом благопотребной, угодной для служения Господа. Кто из вас хочет быть сосудом, через который Господь будет действовать? Вы понимаете, что такое сосудом в руках Божьей? Если кто будет чист от этих, будет сосудом благопотребной. Кто будет чист, если ты не чист от этого, вообще забудь о том, что Бог может тебя употреблять. Потому что совесть твоя себя будет загрязнена. Дьявол всегда тебя будет мучить просто. И Бог есть чистый Бог тоже. Хотя мы все нечистые, мы не совершенны, но мы держим себя ближе к Нему. Его святость освящает нас. Аллилуйя. Поэтому, если вы живете одни, первое послание Коринфянам, 7 глава, 1 стих. Лучше себя не создавать искушение. Вы слышите меня? Не искушайте себя. Если у тебя есть, если вы помолвлены, или у тебя есть подруга, или друг, или с кем ты встречаешься, или с кем ты планируешь жениться в будущем, сначала вы должны первое дело объявить помолвку. Вы должны помолвку, чтобы люди знали, что вы встречаетесь. Не встречайся тайком, никогда. А то ты не делаешь никому вред, ты себе делаешь вред. Аминь. Сначала объявляй помолвку, и после этого соглашайся, приходите в соглашение с братом или сестрой. И скажите: мы не будем трогать друг друга. Дотронуться до друг друга до свадьбы. Тогда вы будете помогать друг другу. Аминь. И Библия говорит об этом именно в Коринфянам, здесь 7 глава 1 стих. А о чем вы писали ко мне? То хорошо человеку не касаться женщины. Знаете, я читал историю Библии, и говорят, что здесь коринфяне написали письмо Павлу, как апостол. И сказали: но как же, если человек 25 лет, или старше уже, 40 лет, или 30 лет, и, потребность это же есть все-таки. И что он будет делать? Что лучше? Может быть, он может жить просто? Или просто, хорошо, эти вопросы, которые всегда возникают иногда. И Павел говорит однозначно: если вы не женаты, если вы не замужем, то лучше, чтобы не касаться женщины. И мужчины, конечно. Но почему он пишет там женщины? Потому что обычно мужчины более агрессивны. Они сначала идут. Обычно неприятно, что женщины идут к мужчине. Но бывает, это тоже есть, конечно. Вот. Случай, если это есть, тоже пускай женщина не казалась мужчиной. Аминь. То есть здесь написано: если вы не женаты, не обручились, не женаты, не прикасайся. Девушка. Сохрани себя в святости. Лучше. Почему? Ты говоришь, что мы же ничего не делаем, мы уже это дело прекратили. Хорошо. Но касаться, значит, не заниматься прелюбодеянием, просто касаться. Почему это? Потому что это создает вону, это создает связь. Это просто ты искушаешь себя. Вы понимаете меня? И есть многие братья и сестры, которые понимают, что нельзя жить в прелюбодеянии, и они небрежно себя охраняют, они себя не защищают себя. Но вы поймите, что дьявол ищет повод. Алло. Но дьявол ищет повод, как казнить нас. Дорогие, я помню, когда я уже был где-то 3 года назад, или 4 года назад, у меня был сон.
И Бог мне сказал, Санди, дьявол тебя ненавидит. И не только тебя дьявол ненавидит, он ненавидит всех проповедников. И он ненавидит всех верующих. Дьявол тебя ненавидит. Он тебя ненавидит. И он ищет способ, как тебя уничтожить. И Бог мне показал сон. Я видел дьявола, держит палку в руках. И в этой палке было написано большая голова такая. Палка с головой такой большая. И в этой голове, в этой куше, было написано блуд. А я стою, и он гонится за мной. Я бегу так, а он бежит за мной, поднял эту палку. Он хотел меня ударить. И Бог сказал, и когда я стал утром, я открыл место. Бог просто мне дал это место Писания в сердце. Я стал, и в сердце место Писания сразу пришло ко мне. Там, где Иисус говорит Петру, что дьявол хотел тебя мешать, как пшеница. Так? Да, посеять, как пшеница. Но что я уже молился за тебя. Вот это то, что пришло ко мне. И Библия говорит, и Бог мне тогда говорит, вот, таким образом, дьявол, каждого верующего, может быть, через блуд, может быть, через что-то другое, но тебя, он хочет уничтожить через эту палку. Потому что у тебя была слабость в этом миру. Я еще не женат там, я еще не женился тогда. И я знал, что если вы не женаты, может быть, не только через эту палку он хочет вас уничтожить, но это тоже один из них. Вы знаете? Дьявол вас ненавидит, вы должны это знать. И он хочет использовать блуд и прелюбодеяние, чтобы вас уничтожить. Вы понимаете меня? Поэтому Библия говорит, что не создавай себе ситуацию, когда ты сам себя пригласишь дьявола, что вот я, убийная. Поэтому Библия говорит, лучше не касаться женщины. Аминь. Лучше не касаться. Просто держи эту самую дистанцию. Аллилуйя, я люблю тебя, сестра, я люблю тебя, брат. Аллилуйя, Бог благословен. Но держи себя. Не касайся, не дай место дьяволу. Очень многие такие братья и сестры, которые вступили в связь, такие, может быть, не половой, но в какой-то связь близкий, и они уже не знают, как оторваться. А потом понимают, что это же не воля будет для меня, это не мой муж, это не моя жена, но мне уже неудобно оторваться сейчас. Поэтому не казни себя. Лучше не касаться женщины. И ниже, когда мы считаем, очень интересно, что пошло. 7 и 8 стихи. Ибо желаю, чтобы все люди были как и я, но каждый имеет свое дарование от Бога. Один так, другой иначе. Безбрачным же и вдовам говорю, хочу им оставаться, как я. Как Павел жил? Очень интересный вопрос. Я вам скажу, Павел жил, по-моему, до 60 лет или старше даже. Никто не знает, когда он умер точно. Но он не умер маленьким. Он жил до поклона, до старости. И он не женат, он не женился. Он был одним. Он жил чисто для Бога. И что, когда он говорит здесь, что я хочу, чтобы все безбрачным и вдовам оставались, как я. Алло? Когда он говорит, я хочу, чтобы вы оставались, как я, он имеет в виду, что он не хочет, он бы хотел, чтобы вы не женились, чтобы вы остались. Почему? Потому что он понимает, что это все-таки лучше. Но он говорит также, смотрите 7 стих, он также говорит, ибо желаю, чтобы все люди были как я, но каждый имеет свое дарование от Бога. Один так, другой иначе. Один так, другой иначе. Правда? Один как он, но другие иначе. Он не говорит, что все вы должны быть как я. Он понимает, что это есть дарование от Бога, быть один. Видите, вначале, когда Бог сотворил человека, он сказал, лучше, нехорошо, чтобы человек был один. Так? Это значит, это была полностью воля Божья, чтобы люди женились. Но поймите, я еще раз повторяю, что это было до грехопадения.
Тогда не было греха. Тогда это было чудесное отношение. Но сейчас Библия говорит нам, что женатые, они мучаются, страдают по плоти. Потому что он заботится не только о Боге сейчас, а о Божьем, он заботится сейчас о своей жене. Потому что все они живут по плоти сейчас. По плоти сейчас. Вот, когда Бог говорит, что лучше, чтобы вы не женили, чтобы нехорошо быть одним, это значит, когда до грехопадения. Это совершенная воля Божья. Но сейчас, потому что из-за мира греха, который полный этот мир, Библия говорит, что лучше, чтобы вы оставались как я. Потому что когда вы будете один, тогда вы можете больше посвятить себя Господу. Но все равно грех будет. Искушение будет, все равно. Поэтому, если вы женитесь, вам тоже может быть будет хорошо, потому что это воля Божья, если вы женитесь. А если вы оставаетесь одни, это тоже может быть воля Божья для вас, но каждый должен знать свое дарование. Вы знаете, что там Павел сам говорит, что у каждого свое чего? Дарование. И если один брат подошел ко мне, он говорит, я не буду жениться, я буду так, сам буду служить Господу. Только иногда дьявол дает так, как он сказал, он бьет. Я говорю, как, что значит, что он бьет? Ну, иногда, когда я вижу определенные женщины, просто мне становится так не по себе, так, плоть просто, я говорю, что это значит? А ты же сказал, что ты будешь один, Бог тебе сказал, да, он же Бог хочет, чтобы я был один. А почему ты страдаешь, когда ты видишь определенные женщины? Потому что я не знаю, это еще по-старому. Это не Бог тебе говорит. Если это Бог тебе говорит, Он дал тебе это дарование быть одним, ты не будешь чувствовать. Ты можешь чувствовать, потому что у тебя организм есть, но ты будешь это одолевать без проблем. Ты не будешь, у тебя не возникнет желание иметь сексуальное удовлетворение. Он говорит, я хочу жить один, но просто иногда сексуальная потребность мешает. Это неправильно. Значит, это не Бог тебя дал. Если у тебя будет сексуальные потребности, потому что организм у тебя построен там. Но Библия говорит, что благодать моя достаточно, довольно для таких людей. Если Бог призывает тебя быть один, Он дает тебе благодать. Или есть некоторые, Иисус тоже говорит так, что есть некоторые, которые делаются сами, решают быть одним, Да, сами решают быть одним. Некоторые Бог призывает их быть одним, некоторые другие люди составляют их быть одним. То иногда вы сами можете принять это решение. И тогда вы можете просить у Бога, чтобы Он дал вам эту благодать, но вы должны знать, что вы просите. Если вы знаете, что ты не можете перебороть плоть, тогда женись, дорогой. Но в принципе, лучше, мы не можем это перебороть, мы не можем это сказать, лучше действительно служить Богу и полностью посвятить себя так. Но я вам не советую это делать, если у вас нет благодать на то. Не слушайте меня. Особенно если вы такие молодые. Лучше молиться, чтобы Бог дал супругу. Но Павел говорит, что лучше, чтобы вы молились, и есть причина на это. Эта причина интересная, и мы должны это смотреть. 32, 33 стихи, 34 стихи. 7 глава также. 32, 34. А я хочу, чтобы вы были без забот. Не женаты заботиться о Господнем, как угодит Господу. А женаты заботиться о мирском, как угодит жене. Есть разность или разница между замужной и девицей. Незамужная заботится о Господнем, как угодит Господу, чтобы быть святою и телом, и духом. А замужная заботится о мирском, как угодит мужу. Вот почему Павел говорит, что лучше, чтобы быть не замужем или не женатым, чтобы быть один. Потому что, когда человек, который не замужем или не женатый, он больше думает о Господнем. Тебя нет заботы о детей, может быть, или о жене, или о муже, как угодить его каждый день. Надо приготовить, надо муж, надо заработную плату принести домой и так далее. Но
Тут есть урок для нас, который мы должны учить с вами. Библия говорит, 34, незамужная заботится о Господне. Сколько из вас не замужем? И не женаты тоже? Все, слава Богу. Положите руку. Божья воля такова. Слушайте внимательно здесь. Божья воля такова, что если вы не замужны или вы не женаты, чтобы вы заботились о Господне, о том, что касается Бога. Или я перескажу это по-другому. Лучшее время служения Богу для разумных — это тогда, когда они не замужем. Вы не замужем сейчас, вы не женаты сейчас, это есть ваш лучший шанс служить Богу. Кто-нибудь слышит меня? Если ты не замужем, и ты не женаты, благодари Бога пока. Если ты уже помолвленный, и остается год, может быть, год к своей свадьбе, сделай все, что возможно сейчас. Как можно больше посвятить себя Господу сейчас, до брака. Вкладывай себя сейчас в Господние вещи. Потому что если ты это не сделаешь сейчас, когда ты станешь замужем, станет больше давление на тебя, потребность. Потому что ты должен угодить жене или мужу, или супруге, и ты должен все равно найти время для Бога. И очень часто люди падают в искушение такое, что семья становится на первом месте, даже вместо Бога. Но когда ты не женат, ты один, только Бог, ничто тогда не спорит с Богом. Допустим, когда я был женатым, меня не было жены о чем думать. Или не было такого. Сейчас я служу Богу прекрасно с женой, но когда я был верующим, когда я был женатым, все равно я был свободен 100%. Я мог здесь оставаться до послезавтра, до 10 лет. Я мог быть не все равно. Я служу Богу, и это было все. Но, слушайте сюда. В том-то и дело, и в этом и ошибка многих молодых, неженатых людей. Потому что они не знают слова. И они не потребляют мудрость Божью. Вы знаете, Библия говорит, что не замужем, не женатые должен думать о Господне. А вы знаете, что не женатые делают? Они думают о замужестве. Все. Перепутали все. Сверх ногами поставили все. Они тут же нарушают слова Божьи. Но если ты, Бог говорит, что не замужний, не женатый, должен думать о Господне. Если ты начинаешь это поставить наоборот, и думать вечно о том, чего у тебя еще нет, то ты уже мешаешь Богу осуществлять то, что Он хочет осуществлять в твоей жизни в определенном этапе. Почему Бог говорит, что заботьтесь о Господне? Потому что Бог хочет осуществлять какие-то вещи определенные в тебя и через тебя, пока ты еще не связан узами брака. Поэтому на 100% вкладывайте себя сейчас. Ищи способ, как можно более эффективно служить Господу. На 100% идти больше на служение Господу сейчас. Но если ты не женат, ты не замужем, и ты постоянно думаешь и беспокоишься, и заботишься об этом вопросе, вы знаете, что происходит? Вы мешаете Богу заняться вами. Ваше замужество. Вы берете этот груз на себя и все. Вы блокируете. Это как блокад Ленинграда. Вы блокируете. Вы себя, вы просто блокируете то, что Бог должен делать. Вы мешаете Богу полностью. Вы связаете руку. Потому что Бог говорит, что я тебе говорю, чтобы ты о моих вещах заботился. А я тогда буду заботиться о твоих вещах. Но мы такие не мудрые иногда. Мы путаем все. Потому что когда ты будешь занят о Господнем, когда ты сможешь четко слышать Божью волю, когда Бог говорит, потому что ты занимаешься Божьей сейчас. И когда Бог просто говорит, ты знаешь, что вот Бог говорит, Бог привел меня на мой путь.
Я ради думал об этом, я занимался Божьим, и Бог привел. Видите как? Слава Господу. Ты можешь четко видеть и слышать от Бога. Но когда ты уже все заботишься об этом, может быть это, все, уже некогда Бог говорит. Даже если Бог говорит, ты уже не разбираешься, ты уже не понял. Где Бог тут? Может быть это Он, может быть это Бог, может быть это Бог. Потому что ты не понял, что Бог говорит. Ты перепутал Божьи приоритеты. И поэтому, именно по этой причине Бог сказал, что когда мы служим Богу, когда женатые, да, что женатые должны думать, что на первом месте должны идти Бог, на втором месте должны идти не Божье служение, не Божьи вещи, а на втором месте должны идти семья, а потом служение Богу. Потому что Библия уже говорит так, что женатые, или что женатые заботятся о чем? О жене, как угодить жене, как угодить супругу. Когда вы уже женатые, вы начнете думать, на втором месте должны идти не служение. На втором месте должны идти семья, как угодить супругу. Вот когда вы это делаете, это порядок Божий. И если вы не женаты, на втором месте должно быть служение. Господь не заботитесь. Так что убери все эти каши в своей голове. Давайте освободите свою голову от этой каши. Бог своевременно приведет на твой путь нужного человека. И есть опасности определенные, которые эта небрежность порождает. Аминь. Эта небрежность в том, что люди думают не о чем, то, что надо. Порождают опасности. Давайте посмотрим 9 стих. 7 глава также. Но если не могут воздержаться, 8 стиха. Безбрачным же я и вдовам говорю, хорошо им оставаться, как я. Но если же не могут воздержаться, пусть вступают в брак. Ибо лучше вступать в брак, нежели разжигаться. Давайте возьмем это слово разжигаться. Бог против разжигания. Что такое разжигаться? Разжигаться это когда, эмоция, потребность, похоть разжигается внутри человека. Очень многие люди не женатые, не хотят, именно по этой причине, чтобы не разжигаться, Бог говорит, лучше не прикасаться к женщине. Вы понимаете меня? Не прикасайся к женщине, чтобы не разжигаться. Потому что ты начинаешь возбуждать в себе эмоции и чувства. Есть два источника разжигания. Вы понимаете, что это значит? Разжигаться, да? Есть два источника. Я хочу разбирать это две вещи с вами. Если человек мучится от разжигания эмоций, что у него чувства, это очень опасно, когда человек разжигается. Это приводит очень часто к мастурбации. Или как это называется еще? Анонизм, да? Это очень часто, но анонизм это неправильное такое истолкование. Но мастурбация это не разжигание, потому что человек разжигается внутри и вынужден, ты должен это пустить где-то. Поэтому очень важно, чтобы держать себя, не прикасаться к таким вещам, которые могут тебя разжигать, чтобы не возбуждать такие чувства в себе, которые ты не сможешь удовлетворить. И из-за того, что люди возбуждают такие чувства в себе, которые они не могут удовлетворить, они вступают, они совершают мастурбацию очень часто. И мастурбация, мы не видим это, и когда речь идет о мастурбации, очень многие споры об этом в церкви. И многие говорят, что не написано, нигде не написано в Библии, что это грех. И многие говорят, что это входит в блуд или прелюбодеяние. Но даже я читал одну книгу одного проповедника, который очень убедительно убеждал, что мастурбация это есть способ очищения, который Бог дал организм. Что он приводил как аргумент тот факт, что иногда человек спит, и у него происходит эякуляция. Он не знает об этом, он, может быть,
как сон удобывает. И удобывает такие мастурбация как бы во сне. И говорит, что как объяснить это? Человек не в себе. И действительно, такие вещи можно было думать, что это правильно, потому что нужно, особенно у мужчины, который есть, когда человек работает очень сильно, мы это в семинаре это рассмотрели. Организм вырабатывает клетки, яичные клетки. И когда эти яичные клетки достигают определенное количество, нужно выпустить их куда-то. Или использовать другие. И это мучит мужчину очень часто. Он может делать его раздраженный. И женщины тоже. И вроде бы мастурбация это есть способ, как человек может выпустить это себе. Это могла быть правда. Но есть один вопрос. Вопрос, что делать о вопросе как это называется, чувства вины, которые возникают при мастурбации. Любой человек, женщина, мужчина, который занимается мастурбацией, после этого обязательно остается чувство вины. Вы понимаете? Чувство вины – это факт и доказательство, что Бог не одобряет это. Если бы Бог одобряет это, Он бы не дал, Он бы не позволил это чувство вины тебе, муж. Чувство вины – это первая проблема. Вторая проблема, которая возникала при мастурбации, это фантазии. Проблемы фантазии. Потому что это получается, что ты совершаешь тот же грех, о котором Иисус говорит. Что вожделением смотрит на женщину, он уже прелюбодействует с ним в твоем сердце. Если у тебя фантазия, и фантазия всегда возникает при мастурбации. Это значит, это не может быть решение. И я верю, что Бог освобождает от мастурбации, потому что у меня была эта проблема раньше, когда я был не женатым, и когда я только что покаялся. И я мучился от этого. И я говорю, Господь, что мне делать? Это мне как тормоз какой-то в моей духовной жизни было. И я просто говорю, Господь, я хочу освободиться от этого. Я иногда постился, молился, опять совершаю это. И есть такие, я говорю сейчас о мастурбации как система. Зависимо от этого. Как система, которая иногда, я не говорю о том, что бывает иногда, или человек попадает в это грех и так далее. Я имею как постоянно грех, совершает это как система. И я молился Богу об этом. И Бог меня освободил. И это есть факт. Почему я могу проповедовать об этом сейчас? Это факт, то, что со мной произошло, что Бог освобождает от этого. И Бог мне дал слово. Сначала, ты не хочешь это, я знаю. Но ты хочешь одновременно этого. Потому что ты это возненавидел. Ты не хочешь это в своем духе, но твоя плоть хочет это. Пока ты не возненавидишь. Вы знаете, что такое ненавидеть что-то? Алло, слушайте меня. У вас что-то, вы рвота, видели, как это рвота? Как что-нибудь тошнило вас, что-то от ненависти до рвота. Когда просто вы не хотите видеть что-то. Когда вы возненавидите, это то, что Бог не говорит. Когда ты возненавидишь, это так. Таким же образом, как ты возненавидишь самое страшное, то, что ты ненавидишь. Тогда ты будешь свободен. Я понял. И Бог мне дал слово. Евреям 1:9. Иисус, почему Иисус не загрешил ни один грех? Потому что Он возненавидел грех, беззаконие, и возлюбил правду. Именно поэтому Иисус не мог согрешить. Потому что Он возненавидел грех. Он возненавидел беззаконие. Пускай тебя начало тошнить от этого. Тошнить от этого. И плохо, возненавидеть это действие. Возненавидеть грех. Любой грех. Когда у тебя, представляй себе ненависть. Вы знаете, что такое ненависть? Вы когда-нибудь возненавидели что-то? Таким образом, как вы возненавидели эту вещь, возненавидите это грех таким образом. Вы увидите, что вы даже не хотите дать ума думать об этом. Итак, два источника разжигания. Первое. Это мысли. Нездоровые мысли в голове.
От Матфея. 5 главу. От Матфея 5, 27-30 стихи. 27-30. Вы слышали, что сказано древним, не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. Если же правый глаз твой соблазняет тебя, вырви его и брось от тебя. Ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, а не все тело твое было свержено в гиену. И если правая твоя рука соблазняет тебя, отсеки ее и брось от себя. Ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, а не все тело твое было свержено в гиену. Иисус здесь говорит о вожделении. Это тоже юношеский поход, между прочим. Амин. Это вожделение, когда человек видит или представляет себе что-то, женщину или мужчину, и начинает развивать. Искушение приходит ко всем, дорогие. Алло. Речь не идет об искушении, но речь идет о вожделении. Есть разница. Искушение ты смотрел, и тебе понравилось. Ты мог вожделять. Ты можешь развивать это. Ты можешь поддаться этому. Ты можешь нет. Это искушение. Искушение приходит ко всем. Даже Иисус был искушен во всем. Даже сексуально, я верю. Потому что Библия говорит нам, что Он был искушаемым во всем. Но Он не падал. Вот главную новость. Он не упал в грех. Он не совершил. Он не упал в искушение. Аминь. Это Евреям 2 глава и Евреям 4 глава это говорит об этом. Короче, что такое вожделение тогда? Вожделение это когда мужчина или женщина видит человека, который ему нравится, или плоть нравится. И ты видишь это и прелюбодействие, Библия говорит, с мысли своей, с сердца своей. Поэтому источник, самый первый источник вожделения, это есть вожделение. Мысли. Контролируйте свои мысли, чтобы не возжигаться. Потому что если ты будешь вожделять, если ты будешь развивать мысли, если ты видишь что-то, то, что мы видим, позволяет мысли нам. Но если ты не будешь низвергать эти мысли, то ты начинаешь прелюбодействовать и блудить в своем разуме и в своем сердце. И Библия говорит, что это уже прелюбодеяние. Поэтому мастурбация плохо. Потому что это вожделение часто ведет к мастурбации. Мысли. И тебе надо будет опустить где-то. Поэтому первый источник возжигания это вожделение. Контролируйте ваши мысли. Давайте откроем Притчи 4 главу. 23 стихи. Притчи 4, 23. Больше всего хранимого храни сердце твоего. Храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Вы слушаете? Из него источники жизни. Больше всего хранимого. Что ты больше всего хранишь? Твои деньги? Или твои знания? Или твою квартиру? Или твоего ребенка? Или твоего родственника? Или твои родители? Что ты больше всего хранишь? Библия говорит, что больше всего хранимого храни сердце твое. Если ты не будешь хранить твое сердце, похоть, дьявол завладеет тобою. Похотью. Юношескую. Дьявол завладеет тобой. Если мы не будем хранить наше сердце. Поэтому просто борись против этого, не свергай. Второе послание Коринфянам 10 глава. Давайте откроем 2 Коринфянам 10:4. Я поэтому написал книгу. Так что если вы еще не купили мою книгу, купите. Это поможет вам.
10:4. Оружие воинствования нашего не плоские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Ими не спровергаем замысли. Замысли, которые не спровержены, они станут вожделение. Особенно то, что касается следующее поле. Короче, то, что касается противное поле. Это может стать вожделением. Так что научите не свергать. Во имя Иисуса я отказывался от этого. Именем Иисуса, просто возьми именем Иисуса и поставь вместе под именем Иисуса. Или возьми кровь Иисуса. Это еще есть одно из наших оружий. И просто омой свой разум. Свое сердце кровь Иисуса. Именем Иисуса, кровь Иисуса. Или Словом Божьим. Библия говорит, что размышляйте, думайте, Филиппийцам 4:8. Думайте только о таких вещах. Возьми читать Слово Божие. И начни размышлять о Слове Божьем. Библия говорит, что тело не для блуда. Аллилуйя. Мои члены для служения Господа. Но если вы, особенно если вы уже приняли решение быть как Павел, оставаться таким, вам надо использовать такие оружия очень часто. Аллилуйя. И я вам скажу, даже после замужества, если вы не освобождены от похоти до замужества, после замужества это продолжит мучить вас. Это факт. Это факт. Это факт. После замужества вы продолжаете страдать от этого. Поэтому, в конце концов, нужно будет освободиться от этого. Так что лучше освободиться от этого сейчас. Чем когда ты будешь замужем, твоя жена не удовлетворяет тебя, твой муж тебя не удовлетворяет, ты не знаешь, что с тобой происходит, ты не находишь себя места, и это просто плохо. Почему люди меняют друг друга в мире? Потому что они не могут разобраться с собой. Они не могут разобраться с похотью юношеской. Они не знают, как контролировать ситуацию. Поэтому Библия говорит, что нехорошо разжигаться. Если что-то может тебя разжигать, отойти от этого. Не спровергай это. Не смотри туда. Отойди, пройди мимо. Потому что когда ты начинаешь разжигаться, это разжигание просто тебя толкает в грех и в неправильные действия. Второй источник разжигания плоти, это самое серьезное, и которое мы часто видим в церкви. К сожалению. Это флирт. Я не знаю, если вы знаете, что это такое. Это флирт. Флирт это, это еще не прелюбодеяние.